Итак, вступительные слова какие-нибудь. Вступительные слова. Мы идем всех люто бить в лесу. На самом деле мы просто получим и уйдем оттуда, но будет весело. Золотые слова. Ох, как я отвык от этого звука. А? Ну пошли к ним. Мертвый? Ты мертвый, не? Нет. А, ну ладно, не стреляй. Да-да. Впереди. Человек. А, нет. Что-то. А, остатки былой роскоши. Да. Ай, блядь! Я тебя убил. Тихо, тихо. Свои. Что там? У нас стул пустой совсем, если что. Откуда он ложит? Блядская отродь! Убит! Убит! Здорово, гребаный. Здравствуйте. А какие тут пироги есть? Сосиска в тесте, Ага. да, сосиска с сыром, ватрушка, пицца, картошка, мясо, лук, котлета в тесте 4 штуки, Ага. пироги, капуста с яйцом. Ага. А компот есть сегодня? Компот есть. 2 пиццы, 2 сосиски в тесте и 2 компота. 300 рублей. Кто привод посмотреть может, есть кто? Уже уехал. Эх, плохо. Так, 2 сосиски и 2 компота. Да? Да. Янька.
Две сосиски. Так, с мясом есть, нет? Так, с мясом, с мясом, с мясом. О, стокер, Вот, а тебя еще. здорово. Пироги с мясом. Да, я понял. Готов? А мы куда? А мы что, вдвоем? Видимо. Вы чё, народ? В гараж кто-нибудь? Нам нужен кто-нибудь сюда. Так, Сань. Убит, ладно, хорошо. Ого. Что, ты кнопочку нажал? Да? А чё меня все бросили-то? Я не понял. Ну я там в галочке еще был. Пошли со второго, потом огарочки. Ну, Сакурка, насколько я знаю, у нас все совсем. Огарочки это прям как штурмовать. Там противник. Пошли, типа, Сань, на базу. Вот это ливень. Че, чувствуешь, Саш, вайп той самой игры? Чувствую. Патриот. Дождик. Красота. Мокрые вещи. Мокрый я. Ой, блин. Охренительно чувствую. Мы в дожде. GoPro-шка тонет. Надо бы выключать. А, ничего себе. Че, ничего не забыл? Да, жесть. Да, весело. Конец игры. Все тонет. Пихай его куда-нибудь. Да сейчас надо все. Я сложу хотя бы телефон. А телефон где? Вот в чем вопрос. Он целый. Это хорошо. Блин, Как дела? ну очень плохо. Я не знаю, когда у тебя будет добираться. Мы думаем пойти через лес, но, видимо, уже поздно туда. О, еще один. Лесной. Он по-другому такой. Выскажи какие-нибудь эмоции от игры. Эмоции через край льют буквально. Все.